И этот вопрос имеет широкий общественный резонанс. Мы видели это по отклику в социальных сетях, когда нас масса людей поддержала. Однако же здесь коллеги некоторые начинают искать черную кошку в темной комнате, а там ее нет. Или постоянно взяв, и извиняюсь за выражение, забросав грязью законопроект, предоставляемый депутатами партии «Единая Россия», потом взять его и легко поддержать. Но это проще всего, но это не конструктивная критика. И я бы хотел сказать в адрес тех, кто вольно интерпретирует законопроект, в том числе разработчиком которого являюсь и я, и Юлия Михайловна, и многие другие депутаты, здесь не нужно его, еще раз говорю, вольно интерпретировать и выдавать за то, чего нет на самом деле. Да, сегодня стоит задача по закрытию этого вопроса. Задачу поставил Вячеслав Викторович Володин. И я хочу сказать, прежде всего, представителям коммунистической партии о том, что да, наша партия в состоянии решить этот вопрос, потому что не боится брать ответственность и делает все для того, чтобы решать вопросы в стране. Делает это уже 20 лет. В отличие от вашей, которая не делает ничего. Именно нашей партии досталось такое наследство, которое, начиная там с позднего СССР и заканчивая безвременем 90-х, когда у нас в Государственной Думе Компартия имела большинство, наделали дел. Поэтому не нужно в состоянии реализовывать, и не нужно, я извиняюсь за выражение, еще раз скажу, забрасывать грязью законопроекты, которые на самом деле нужны людям. Занимайтесь лучше делом. Спасибо. К сожалению, ничего не меняется. Я также слышу гнев и ор со стороны товарищей левых. Да? И почему это вдруг они так раздражены? Да, они никак не могут потерпеть то, что закрывается проблема, которая действительно тяжелая. И действительно с помощью Вячеслава Викторовича Володина мы закрываем раз и навсегда по этой категории. Да? Вспомним, что было. Была коммунистическая Государственная Дума, которая принимала законы, которые в принципе нельзя было выполнить. И в результате в стране возникла такая нестабильная ситуация, когда по 3-4 месяца не получали пенсии и зарплаты. А не лучше ли подумать, может быть, действительно КПРФ начать решать какие-то существенные проблемы? Вот то, что я слышу, это все время какой-то полуфабрикат, да, который не просчитан, не продуман, но которым они уже какой, 3-й или 4-й год фигурируют. Господин Харьков, думаю, мне вот надо, чтобы мне что-то ему парировать. Ну не могу ему парировать. В огороде Бузина, в Киеве дядька. Он вообще о чем тут? Вот бред, который тяжело парировать. Ну ладно, я сейчас не буду комментировать эти выступления. Я другие скажу. Вот те большинство законопроектов, которые Единая Россия напринимала, начиная от пенсионной реформы, напомню, да? Заканчивая здравоохранением, то, что вы натворили, погубили тысячи людей своей реформой здравоохранения. Их не просто грязью надо закидать, их надо было закопать вместе с тем, кто это принимал, эти законы, чтобы меньше смердили. Понимаете? Вот грязью закопать, я не знаю, чем угодно завалить все это, чтобы даже близко не было. Поэтому вот то, что сейчас вы говорите, ну да, мы вынуждены, к сожалению, разгребать за вами дерьмо. Мы могли бы продолжать строить страну, в космос, на Марс лететь, а вынуждены разгребать. Вот нас тут 5 разгребает, вот за всем вашим ором тут все это разгребает. Вынуждены. Когда олигархи появились, кто был президентом? Бывший коммунист. Кто был председателем правительства? Бывший коммунист. Кто был вице-президентом первым Сосковец? Бывший коммунист. Это не ваша ли идея была приватизация и все остальное? Вот здесь вот сейчас господин Гладков высказался. Ну ё-моё, ну волосы дыбом встают. Какое к черту матери наследство? Чем вы недовольны-то? Вам досталась лучшая в мире страна с самой передовой наукой, самой лучшей системой образования, здравоохранения, самым грамотным читающим населением, победившая кучу войн и кучу научных прорывов осуществившая. Вы что с этим наследством-то сделали? Ну, какая главная ваша задача? Вы же разбазарили все.
Вы раздали своим друзьям-олигархам каждое предприятие. Ну, возьмите любого. Ну, давайте Дерипаска, Русал. Это что, он, что ли, построил? Нет, это советские граждане построили под руководством Коммунистической партии Советского Союза. Оно кому сейчас досталось? Другу президента. Господин Потанин, 30 миллиардов долларов, его компания нефтеперерабатывающая. Она что, им, что ли, создана? Нет. Это украдено у народа вашей партии. Это самое настоящее ОПГ. Скажите, пожалуйста, вы тут что-то решаете? Что вы нарешали-то в итоге? У вас каждый 4-й ребенок в России за чертой бедности живет. Голодают люди. У вас 50% населения на доходы ниже 15 тысяч живут. Решают они. 70%, 2/3 граждан живут на доходы меньше 25 тысяч. Решалы. Когда вы говорите о достижениях, коррупция ваши достижения, прорывы, что мы одна из самых коррумпированных стран мира, потери в промышленности чем больше, чем после окончания Великой Отечественной войны. Вот ваши итоги достижения. О них говорите. Мы первое место в мире по заболеваниям от сердечно-сосудистых заболеваний. Чего вы этим не хвастаетесь, а? У нас первое место в мире по смертности от туберкулеза. Вообще понимаете, что такое туберкулез? Вы отдаете отчет, что в 91 году его почти победили. Вы сейчас расплодили, десятки тысяч человек заболели заново. Вот ваши итоги. Мы лидирующее место по заболеваниям ВИЧ в мире имеем. Это эпидемия. Почему вы об этом не говорите? Или вы здесь ни при чем? Или это Америка опять виновата у вас, а? Наследство вам хреновое досталось. Бессовестные люди. Вы все растащили и разворовали. И каждый день все свои силы подчиняете, чтобы доворовать то, что осталось. Сибирь спилили, в Китай вывезли. Ядерные отходы из Германии сюда завезли. Вы что об этом не говорите сейчас, а? Вы почему сейчас об этом не говорите? Наследство вам фиговое досталось. У вас сколько коммунисты виноваты будут? Еще 50 лет пройдет, все коммунисты, что ли, виноваты? Тут был один председатель Думы, господин, забыл, как его фамилия, Кузьмин. Он говорил, плохо коммунисты трубы кладут. Через 40 лет начали прорываться. Вы понимаете уровень безумия, который вы здесь сеете? Да люди, когда это слышат, а у них глаза кровью наливаются. У них одно желание сразу, чувство справедливости. Они хотят прийти вам всем по шапке надавать. Да, пока они не объединились, да, пока, наверное, точка кипения не пришла. Но вы семимильными шагами к этому народ ведете. Подталкиваете людей к активным действиям. Друзья, вот так вот. Вот такая бессовестная позиция жуликов из Единой России. Коммунисты во всем виноваты. Прошло, мать их, 30 лет, а до сих пор виноваты коммунисты. Слушайте, ну а на кого еще списать итоги антинародной политики? Той грабительской, того курса, который они проводят, социально-экономического. Ну, конечно же, нельзя же сказать, что Путин виноват. Нельзя сказать, что это вот единороссы, это вот жулье по всей стране, которые олигархам все отдали, да, а остатки сами догребают в свой карман. Ну, конечно, это неудобно. Нужно найти какого-то врага. Нужно найти какого-то крайнего. Ну, в Америку уже не все верят, согласитесь, да? Уже надоела тема террористов, каких-то там Европы, которая без нас загибается. А тут вот новая тема. Вспомнить надо. Коммунисты до сих пор виноваты. Сейчас идет какая-то убогая реформа, мусорная там, например. Строят мусоросжигательный завод. Тоже я, что ли, буду виноват, как коммунист? Что это за идиотизм? Что за абсурд? Научитесь, найдите в себе мужество отвечать за свои итоги, за свои дела. Если вы у власти 20 с лишним лет, и у вас нищий народ, это из-за того, что вы так управляете. Если у вас огромные богатства и ресурсы, и национальное достояние, а народу он не принадлежит, все олигархам отдано, так это из-за вас получилось. Это вы науправляли. Друзья, я знаю, иногда соглашусь с вами, да, когда мне пишут: Коль, ну зачем так нервничать, ну зачем так, ну надо поберечь здоровье, там, ну тоже там уж распыляться так ради этих там мерзавцев. Я прекрасно понимаю, я иной раз пытаюсь себя контролировать, но, честное слово, это очень трудно. Когда ты сидишь рядом и видишь все это лицемерие, всю эту ложь, и когда ты знаешь, что у тебя, в отличие от других граждан, есть возможность ответить, конечно, зубы скрипят не по-детски. Но, тем не менее, рассчитываю на вашу поддержку. Помогите распространить данный видеоролик. Обязательно напишите ваше мнение в комментариях, в чем вы со мной не согласны. А как бы сказали вы в этот момент, да? Или что вы думаете по поводу вот этих вот деятелей из партии жуликов и воров. И обязательно поставьте этому видео лайк. Друзья, есть очень важное объявление. 21 февраля я буду в Оренбурге. В 2 часа дня по местному оренбургскому времени сделаю встречу с подписчиками, с
соратниками, с товарищами. Адрес ДК «Экспресс», проспект Парковый, 15. Всех приглашаю обсудить интересные вопросы, которые здесь мы с вами обсудить не можем, да, в силу того, что все-таки нас смотрят сотрудники, в том числе правоохранительных органов. Поэтому приходите, будет интересная дискуссия. А на сегодня все. С вами был Николай Бондаренко. Боритесь за свои права.